Ну а э, мешканцев забрали вообще? Алину забрали с четвертого этажа, нога и рука травмированы, травматологию. И забрали двое деток маленьких, что-то травмированы тоже. Это из этих квартир вот, да? Да, да, да. Мы знаем, что пуски предбывались в городе мы знали, что ты туда заходят четыре из установки, установок, такие данные разведки, маются, но никто не думал, Що саме під час підготовки переговорів в Мінську буде наноситись удар по мирним кварталам міста Краматорська. Ну, по даним на сьогоднішній день десь близько 18 ракет на території міста. Краматорськ і Д-14 в районі штабу але це не значить, що в самому штабі АТО. Ви розумієте, що це касетні боєприпаси, вони призначені для враження живої сили, вони площадні, але не дуже точні. І якби ці ракети влучили. ну, жилі квартали, будинки, де проживають люди, то було б набагато більше поранених і вбитих.

Ничего не видели. Человек, а как думаете вообще, ну, откуда это все летело? И, и кому это нужно было? Ведь он ну, вас... на дворцовой были там возле Розы ветров, да? Ну, раз строго с юга прилетела. Вот, а наш... вот так вот она торчала, возле дома да, yeah. этого yeah, да, торчала параллельно. И, и, а... и там за этим в этом самом. Еще говорят, это со стороны гор, ну, если в с горловки, то она по, по другому а, что -то Не, стояла, не знаю, ну как бы на Донецк, говорили. А там какой ну, канал? Не знаю, прямо вот ну, это да, на дороге. Да, это где находится? Сокол-Ванцетти, а а возле АТБ, ниже поликлиники. Я это. хоть не Ну, думаю, украинцы сами по себе бы не стали стрелять. Понятно. Ну и есть, я так понимаю, это снаряды ну, ну, это, говорят, дальнего просто, действия как-то вот. Ну, дальнего, просто слышал мнение тоже, что говорят, что это в поликлинике парень служил и говорит, что это, это хаотичность, потому что это не целенаправленно. Это какое-то ну, неправильное то есть не было рассчитано. На, если она говорит, попадали с этих вот таких вот выстрелов, она было бы более кучнее, не таким разбросом. То есть не непонятно вообще ну, сама суть этих попаданий. А чего прячетесь?